с друзьями пошли гулять ну просто на улицу гулять пошли mm -hmm. ну я с ладом пошел гулять до обеда где-то мы гуляли долго, потом подошел к нам Данил ну подошел Данил, потом ну мы пошли с Данилом гулять около полчаса гуляли с Данилом потом с... через какое-то время подошел Влад ну его зовут Влад, ну его говорили китаец, прикалывались mm -hmm. ну и он, мы зашли в Удалей спросить, сколько стоит абонемент э, на этот. Ну, чтобы покупаться. И Влад увидела эту коробку. Увидела коробку и говорит, типа, давайте ее стирим Но ну, мы сначала вышли, мы говорим, да нет, нет, не надо, зачем это, типа, детям. Он говорит, так какая уже разница, там все равно, поделим деньги, что-то все купим. Ну, мы как-то Просто он говорит, пошли, еще зайдем, вы будете разваривать с а я возьму и уйду. Угу. Ну мы ее разваривали с кассиршей, разваривали, Влад разваривал с кассиршей, а я отошел, Ум, рядом стоял, не отошел. А тот берет коробку, ложит в портфель, она не вывалится и начинает текать. Угу. Выпала прямо из портфеля? Да, он, ну выпала из портфеля, он взял его, закрутил в портфель, потом выбежали с водолея. Он поделил деньги, тем больше досталось дыма, а меньше сладом. И это вот потом пошли в заброшенный гулять, а потом мы разошлись. Они... Ты раньше уже попадал в милицию? Да. А ты? Нет. Первый раз? Сожалеете о том, что сделали? Да, конечно. Дежурная часть корабельного райотдела. Заявлением обратилась администрация Водолея по факту кражи значит, ящика с благотворительными средствами, который располагался на кассе в санатории в холле Водолея. Значит, данный факт был зарегистрирован в Единый реестр досудебных расследований по части 2 статьи 185 Уголовного кодекса Украины, то есть кража. Принятыми мерами были установлены значит, четверо несовершеннолетних лиц, которые совершили данную кражу. Установили мы с помощью видеонаблюдения, видео, которое предоставила нам администрация Водолея, где было явно видно одного из несовершеннолетних жителей нашего корабельного района. На данный момент значит, установлены четверо несовершеннолетних, двое из них э, задержаны, находятся в корабельном райотделе э, и в настоящее время принимаются меры для установления местонахождения двух несовершеннолетних, причастных к совершению данного правонарушения. Значит, один из несовершеннолетних, который совершил правонарушение, уже попадал неоднократно в поле зрения органов внутренних дел, с которым постоянно проводилась как профилактическая работа со стороны работников милиции, так и со стороны родителей. Постоянно приходили в школу, значит, также со стороны учителей неоднократно проводилась работа психологических, психологов учебного заведения. Значит, ну, на сегодняшний день несовершеннолетний не стал на путь исправления